Меня зовут Аделя. Я буду делать обзор на мой классный кошелек. Давайте начинать. Этот кошелек подарила моя сестра, старшая Руфина. Мы двоюродные. Тут такие вот цветочки, такие красивые узорчики и, конечно, как у улиточки, вот такие вот профики. Я их так называю. Мне это все очень понравилось. Вот как он весь выглядит. Сзади у нас просто вот это. Ладно, давайте открывать, и я покажу, что там. Тряпочки такие синие, что еле открываю. Так, давайте приступать. Он такой красивый, вот, смотрите. Тут есть кармашек сейчас. О, вот. И тут, короче, есть карманчик. А там мне подарили вот такую футиночку. Дальше. Тут тоже. Так. Тут у меня кармашки по отдельности. Вот там. Ну, короче, это классный кошелек. Тут, как вы уже видите, вот, закрывается вот так. Сзади тоже есть такой кармашек небольшой. Извините. Самой мне понравился этот кошелек. Прикольные узоры, они тем более красивые. Ладно, всем пока. С вами была Ахатаева Адель. Смотрите мои видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. И всем пока, целую.